Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире информационная программа «Время» на телевидении Душанбе. В студии Мавлюда Бубушоева. В Душанбе продолжается международный инвестиционный форум Душанбе Invest 2025, ставший одной из крупнейших деловых площадок региона. На форуме обсуждаются вопросы развития столицы, инвестиционной привлекательности страны и внедрения зеленой экономики. Участие в нем принимают представители органов власти, международных организаций, бизнеса и инвесторы из десятков стран мира. Подробная информация в репортаже нашего корреспондента Амина Зухурова. Сегодня второй день международного инвестиционного форума Душанбе Invest 2025, где обсуждаются инвестиционные и экономические вопросы будущего Душанбе. 15 октября текущего года в Душанбе прошел второй день международного инвестиционного форума Душанбе Invest 2025, ознаменовался ключевым событием. Проведение специальной сессии «Города будущего. Безопасность, зеленый и умный», ставшей важной площадкой для диалога о том, как современные столицы могут стать драйверами устойчивого развития, инноваций и технологического прогресса. Сессия прошла при поддержке исполнительных органов государственной власти города Душанбе и объединила представителей более 50 стран, международных инвесторов, экспертов и ключевых игроков в области умной урбанистики, зеленой энергетики и цифровых решений. Одним из центральных фокусов обсуждения стало амбициозное развитие столицы Таджикистана, которая уверенно движется к формированию образа города будущего. Как отметил первый заместитель председателя города Душанбе Бахтиёр Шарифи, экономика столицы демонстрирует устойчивый рост 7,3%, а город поддерживает активное сотрудничество с 69 странами мира, включая 11 государств Содружества независимых государств и 58 стран Дальнего Востока. В числе ключевых участников форума Авесто Групп, государственное унитарное предприятие, умный город, а также зарубежные финансово-инвестиционные организации, выступающие не только в роли партнеров, но и как катализаторы конкретных технологических проектов, умных транспортных систем, экологических решений в энергетике и автоматизированного управления городской средой. Примером реализуемых инициатив стал недавно открывшийся новый административный комплекс умного города, современное здание с центром мониторинга и обработки данных, в котором размещена более 120 серверов для обеспечения цифрового управления столицей. Особое внимание привлек совместный проект Евразийского банка развития и умного города «Цифровая карта Душанбе», которая станет технологическим фундаментом для прозрачного и эффективного управления городской инфраструктурой, коммунальными службами и транспортной системой в режиме реального времени. Итогом сессии стало подписание 16 соглашений и меморандумов на общую сумму около 500 миллионов, направленных на реализацию проектов в сфере умных технологий, зеленой энергетики, экологичного транспорта и инновационной инфраструктуры. Кроме того, в рамках форума обсуждались стратегические направления экономического роста, внедрения инноваций и привлечения экологически ответственных инвестиций. Организаторами мероприятия выступили Государственный комитет по инвестициям и управлению государственной собственностью Таджикистана совместно с мэрией города Душанбе. Одной из заметных тем стала роль региональных столиц. В частности, была представлена инфографика по Ташкенту, чей вклад в валовом внутреннем продукте Узбекистана составляет более 19%, что подчеркивает потенциал межрегионального сотрудничества и обмена успешными практиками между городами Центральной Азии. Форум Душанбе Invest 2025 подтвердил свою значимость как ключевой международной платформы, направленной на создание благоприятного бизнес-климата, поиск надежных партнеров и разработку решений для устойчивого развития городов. С учетом того, что Душанбе входит в десятку самых безопасных городов мира и с 2018 года является членом Всемирной федерации туристических городов, столица Таджикистана уверенно укрепляет свой имидж как инновационного, зеленого и безопасного мегаполиса будущего. Душанбинский международный инвестиционный форум Душанбе Invest 2025 в этом году сфокусирован на одной из важнейших тем современности – развитии зеленой экономики. Для Таджикистана это направление имеет особое значение, поскольку страна обладает уникальными природными ресурсами и высоким потенциалом для перехода к устойчивой энергетике.
В контексте Таджикистана зеленая экономика в первую очередь ассоциируется с зеленой энергетикой, ведь около 97% всей вырабатываемой в стране электроэнергии приходится на гидроэнергетические источники. Наличие мощных гидроресурсов делает Таджикистан одним из лидеров региона в области чистой энергетики. Данный форум, он именно сфокусирован на развитии зеленой экономики. И, конечно же, в контексте Таджикистана зеленая экономика, она полностью ассоциируется с зеленой энергетикой, поскольку 97% электроэнергии, которая вырабатывается в стране, оно за счет наших существенных гидроресурсов. Но мы на этом не останавливаемся. Как вы правильно отметили, мы сегодня в рамках данного форума проведем отдельную сессию по привлечению инвестиций в другие возобновляемые источники энергии. Однако мы не ограничиваемся только гидроэнергетикой. В рамках форума активно продвигаются инициативы по привлечению инвестиций в другие возобновляемые источники энергии, солнечную и ветровую. Сегодня на полях форума пройдет специальная сессия, посвященная развитию этих направлений и созданию благоприятных условий для иностранных инвесторов, отметил министр энергетики и водных ресурсов Республики Таджикистан Далер Джума. Министр энергетики и водных ресурсов Республики Таджикистан отметил, что по итогам обсуждения планируется подписать 4 меморандума и соглашения о намерениях, а также основные условия по инвестиционным контрактам с рядом зарубежных партнеров. Эти инициативы полностью соответствуют стратегическим задачам, обозначенным в послании уважаемого президента Республики Таджикистан, направленным на активное развитие новых энергетических мощностей и переход к чистой солнечной энергии. Под лозунгом «Защита границ и земли Родины» – священный долг каждого из нас. По инициативе исполнительного комитета Народно-демократической партии Таджикистана в районе Фирдавси воинской части под номером 0123 пограничных войск Комитета государственной безопасности Республики Таджикистан прошел День открытых дверей, встреча и ознакомительная экскурсия для молодежи призывного возраста. По этому поводу подготовлен репортаж. С целью формирования у молодежи понимания военной службы как гражданского долга, знакомства подрастающего поколения с жизнью солдат, а также популяризации национальной армии как школы мужества и патриотизма в рамках очередного призыва граждан на военную службу по инициативе исполнительного комитета Народно-демократической партии Таджикистана в районе Фирдавси был проведен День открытых дверей, встреча и ознакомительный визит молодых людей призывного возраста, студентов вузов, институтов и колледжей района. В мероприятии приняли участие представители Центрального исполнительного комитета Народно-демократической партии Таджикистана, исполнительных комитетов партии в городе Душанбе и районе Фирдавси, руководство учебного центра Пойтахт, пограничных войск Комитета государственной безопасности Республики Таджикистан, а также молодежь призывного возраста. Участники ознакомились с условиями проживания солдат, библиотекой, домом родителей, социальной службой, солдатским общежитием, музеем, спортивным залом и столовой. Военнослужащие продемонстрировали молодежи правила обращения с оружием и объяснили, в каких ситуациях оно используется. Затем во дворе воинской части состоялось политико-культурное мероприятие с участием солдат, офицеров и студентов учебных заведений района. Было отмечено, что президент Республики Таджикистан, лидер нации, уважаемый Эмомали Рахмон, неоднократно подчеркивал, служба в рядах вооруженных сил – это школа мужества для молодежи, и каждый юноша призывного возраста должен с честью выполнить свой долг перед Родиной. Благодаря постоянным усилиям лидера нации, уважаемого Эмомали Рахмона, наша страна, которая в 90-е годы 20 века пережила трудные времена и разрушения, в
вновь расцвела и вступила на путь созидания, процветания и стабильного развития, обеспечив гражданам достойные условия жизни и труда. В завершении мероприятия ряд солдат, офицеров и личный состав воинской части пограничных войск Республики Таджикистан были награждены почетными грамотами, благодарственными письмами и памятными подарками от исполнительного комитета Народно-демократической партии Таджикистана района Фирдавси. Для поднятия настроения военнослужащих была организована яркая культурная программа с песнями и танцами. Преподаватели и студенты Таджикского международного университета туризма и предпринимательства с особым торжеством и размахом встретили праздник Мехргон. В рамках этого мероприятия преподаватели и студенты вуза организовали выставку сельскохозяйственной и агропромышленной продукции на территории университета. Подготовлен репортаж об этом событии. Во дворе Таджикского международного университета туризма и предпринимательства в честь праздника Мехргон состоялось торжественное мероприятие, проведенное с особым размахом и в духе национальных традиций, в соответствии с законом Республики Таджикистан о порядке проведения традиций, торжеств и обрядов. Организаторы достойно отметили праздник Мехргон, подготовив это событие и другие просветительские программы. Следует отметить, что во всех структурных подразделениях университета приняли участие в этом праздничном мероприятии, представив собственную сельскохозяйственную и агропромышленную продукцию. Праздничное мероприятие открылось речью руководства вуза. В выступлении было отмечено, что праздник Мехргон является частью нематериального культурного наследия таджикского народа и занимает особое место среди природно-культурных праздников. Мехргон – один из древнейших праздников арийских народов, который на протяжении тысячелетий отмечается как символ любви и дружбы, согласия и единства, благодарности за дар природы. Этот праздник, корни которого восходят к поклонению божеству Мехр, занимает священное и особое место в культуре персоязычных народов. Мехргон – это традиционный культурный обряд, объединяющий духовные, социальные и экономические ценности. Следует отметить, что в древности Мехргон отмечался в первый день месяца Мехр в начале осени. Этот день совпадал с осенним равноденствием, что символизировало гармонию между человеком и природой, благодарность за изобилие земли. Праздник приходился на время, когда земледельцы завершали сбор урожая и могли предаться отдыху и веселью. Подобные мероприятия проводятся в этом вузе регулярно в честь всех национальных праздников и значимых исторических дат. Национальная сборная Таджикистана по футболу одержала гостевую победу над сборной Мальдив в 4-м туре отборочного турнира Кубка Азии 2027 в группе А. Как сообщает на Федерацию футбола Таджикистана, встреча прошла 14 октября на национальном стадионе Мали и завершилась со счетом 3-0 в пользу нашей команды. В следующем 5-м туре отборочного турнира Кубка Азии 2027 в группе А национальная сборная Таджикистана на выезде сыграет со сборной Восточного Тимора. Эта встреча пройдет 18 ноября в австралийском городе Дарвин. Уважаемые телезрители, это была вся информация, подготовленная к этому часу. Будьте здоровы, до новых встреч!